Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад, цыганский пасьянс, неожиданности и сюрпризы ноября. Давайте узнаем, о чем нам расскажут карты. У нас сегодня маленькие рандомные карты, и их значение никогда не предугадаешь. У меня этот пасьянс живет тут очень много лет. В конце 80-х годов мне подарила мама. И за это время я уже успела убедиться, что часто какие-то, подсказки все же эти маленькие карты дают. Я знаю, что среди вас есть как и любители пасьянса, знаю, что есть и нелюбители, но все же с периодичностью я повторяю наши расклады именно на пасьянсе. И еще на колоде Таро мы дополним значение и узнаем неожиданности, с чем это может быть связано. Вторая половина ноября как раз у нас даже по планетарным транзитам где-то может быть как неожиданные новости, важные решения, возможности сами по себе, которые могут приходить несколько альтернативным путем, то, чего мы не ожидали. Это для всех будет актуально, и поэтому рассмотреть самые разные варианты определенно стоит. Я же вас хочу пригласить на свой сайт. Оставлю ссылки в описании под видео, как и к плейлистам, так и на сайте есть гороскопы до конца года 24-го, так и на ноябрь для всех знаков зодиака. И вы можете как и по солнечному знаку посмотреть, так и по своему асценденту прочитать. Ну и видео тоже. Итак, неожиданности и сюрпризы. С чем же это связано, может быть, для вас, мои дорогие весы? Каков период? Карта лебедь, точнее, значение лебедя. И это любовь, искренность, доверительные отношения. Перевод, может быть, отношений на новый уровень. Новые возможности в вашей паре. Даже для людей семейных. Здесь что-то приятное, такое надежное, доброе. Всегда лебедь – это именно символ надежности по отношениям идет. По личной жизни что-то доброе, счастливое, хорошее, мои дорогие. Итак, смотрим, что еще у вас совпадает. Семейное счастье, все-таки личная жизнь, мои дорогие весы, отнюдь не на последнем месте. Это точно вторая половина ноября. Еще как совпадает. Еще и венок. Вы знаете, у кого-то, правда, проиграется перевод отношений на новый уровень. Радость сама по себе, это касается всех вас. Конечно, радость может быть совершенно разная. У каждого как-то по-своему. Но что-то доброе, хорошее, то, что будет вторая половина ноября, это наверняка. Важно не пропустить, я бы сказала так. Пусть не так много значений совпало, но вот я вижу, у вас совпадает месяц. И это, знаете, это как наша внутренняя какая-то напряженность. Или когда хочется даже выяснить отношения, кстати. Может быть, я не исключаю. Есть важные разговоры в вашей паре, когда вам проговорить, глядя друг другу в глаза, некоторые темы стоит. Но сделать это более красиво, дипломатично, элегантно. Или это может свидетельствовать о том, что месяц это вот, знаете, вам
есть такое выражение, мне кажется, да, это вот может именно как внутреннее ощущение, которое не дает покоя, без конкретной видимой причины. Нет никакой конкретики. И, кстати, в пасьянсе ничего не предвещает. Мы сейчас дополним картами Таро. И наоборот, тут радоваться нас приглашают. Собственно, венок так и означает радость, какие-то приятные известия или счастливые события. Семейное счастье. И здесь может проиграться, опять же, как отношения в паре, любовь, так и решение вопросов, которые касаются недвижимости или места вашего проживания. Давайте на колоде Таро раскроем. Неожиданности для вашего знака зодиака и с чем это может быть связано. Ноябрь. Неожиданности. 3 карты. Каковы неожиданности? Далее смотрим сюрпризы. Это то, что со знаком плюс. Может быть, это действительно что-то неожиданное совершенно, как альтернативный вариант, который важно не пропустить. Мы часто отказываемся от тех возможностей, которые мы не предполагали. Итак, у кого-то из вас король Пентаклей иногда как раз о личной жизни говорит, о людях надежных. А может быть, это тот человек, который рожден под знаком зодиака стихии Земли. Телец, Дева, Козерог или имеет там асцендент. Но даже мы не смотрим по гороскопу. По этой карте проходят, к примеру, вопросы, которые действительно либо с жильем связаны, с имуществом, местом вашего проживания. Вопросы, когда в банках мы что-то согласовываем, или закрываем кредит, или берем кредит, или составляем какие-то важные документы, где-то совершаем действия, которые могут в последующем изменить наш статус. Символ надежности, конкретики. Да, сложновато по части вдохновения у короля Пентаклей, потому что он великий консерватор. Его жизнь заставила доверять самому себе, поскольку все его благополучие, оно построено его руками. Именно его правильными действиями. Явно шишек где-то набил. Поэтому, может быть, тут не совсем нам про вдохновение, но зато, когда мы наши какие-то задумки или какие-то идеи можем воплотить в реальной жизни, вот это по этой карте как раз проходит. Поэтому какие-то правильные действия, мои дорогие, может быть, от вас потребуется совершить или с чем-то определиться. Возможно, это и ваше творчество, ваше вдохновение. У вас-то как раз с вдохновением проблем нет. Многие из вас творческие люди, но, видимо, словно, знаете, как укрепить собственные позиции или адаптировать к той обстановке, в которой есть, или что-то организовать. Вам явно придется, но у вас это получится. Может быть, дома будете организовывать, делать свое жилье более комфортным. Или решать, опять же, что-то по бумагам. Старший аркан справедливости. Весы нам изображены. Это карта внутренней гармонии в том числе. Или карта призывает «будь честен сам с собой». Вот этот баланс сохранять внутри самого себя будет обязательно важным. Конечно, не менее важно и поступать по закону. Всегда по этой карте причина и следствие. Как мы поступили прежде, то мы получим и потом. И если мы прежде сделали что-то хорошо, значит, нам пространство, Вселенная словно возвращает какую-то возможность, пусть через какой-то путь взаимодействия с другими людьми даже, а не с теми, кому мы прежде помогали. Сама по себе возможность тоже проходит по этой карте. И здесь нужно ее использовать с учетом короля Пентаклей, он как раз и поступает чаще. Где-то старается по закону и более так фундаментально, чтобы можно было потом об этом не думать, что эх, я там где-то накосячил или что-то сделал неправильно. Но если, например, прежде что-то сделали все же неправильно, жизнь у нас не бывает одинаково хорошая, бывают разные житейские ситуации, то тогда, мои дорогие, тут можно что-то исправить.
внести какие-то коррекции и все равно остаться довольным. Потому что организовать, обустроить здесь у вас будет сильная позиция. И если я могу предположить, у кого-то вопросы даже в суде, слушания по разным темам, но больше определенности тоже может быть. Но все же будьте честны сами с собой. И если вы уважаете закон, тогда примите во внимание, что тогда и закон словно уважает вас. Или оформите, может быть, у кого-то оформление идет отношений. Или какие-то прежде были раньше договоренности, а теперь это нужно перенести на бумагу. И бумагу эту стоит проверить, когда аркан справедливость выпадает, чтобы для вас было как раз больше надежности по тому иному вопросу. Тут словно закон тогда вас будет охранять тоже. Вот и это значение примите во внимание. Каковы же еще неожиданности? Ну, правда, словно маг должен что-то в нашей реальной жизни, видимо, как документы какие-то составить или для себя определить. Для вас нет ничего невозможного, мои дорогие весы. Да, карта может говорить. Карта мага – это сильные люди. Но магами не рождаются, ими становятся, потому что пройден какой-то сложный путь. А теперь с позиции «у меня есть цель, и я должен или должна ее достичь». И у вас это получится. Но методы маг использует совершенно разные. Это достаточно холодная карта по энергетике, потому что это карта очень рационального человека. Не назовешь мага буквально эмпатичным человеком. Вы можете столкнуться с такими. И значение великий манипулятор тоже проходит по карте мага. Это и среди вас могут быть такие люди, которые пытаются манипулировать. Может быть, есть и слушание в суде с такими людьми. Или как ваш оппонент проходит. Но и вы, мои дорогие весы, вы тоже в этих энергиях. Поэтому договориться или для себя что-то организовать, обустроить, ну, наверное, для этого 1000 веских причин. Сильная, повторюсь, позиция. Главное поставить перед собой цель. А методы, ну, точно у вас найдутся. Причем не один и не два. Сюрпризы, давайте узнаем. Слушайте свою интуицию. И по части карты мага интуиция будет работать великолепно. Себе не навредить. Маг рассматривает любой альтернативный вариант. Поэтому не ставьте перед собой табу. Но и слушать интуицию дважды будет важно. По Луне карта, знаете, когда мы словно идем где-то как в сумерках, словно в потемках. Но идти вперед придется, искусство мелких шагов. Или сделали что-то одно, себя не тормошите, лучше остановиться, осмотреться, куда-то не торопиться. Позвольте, ну, где-то и судьбе некоторые ситуации раскрыть с течением времени. Потому что по Луне нам всегда говорят, выглянет солнце, и все встанет на свои места. Но пока это не 100% ясности по каким-то вопросам. Что-то будет продолжено. По этой карте бывают и некоторые паузы. Но мы по этой карте ищем место безопасности, надежности. Обустраиваем, кстати, свой дом, свое жилище. Или вопросы семьи. Вот здесь как раз проходит эмпатия. Поэтому, наверное, каждой энергии свое место и свое время. Где-то вам придется быть как манипуляторами, вам придется взаимодействовать совершенно по-разному или делать то, чего бы даже о себя не предполагали прежде. Но это в конечном итоге будет означать укрепление ваших позиций, мои дорогие. И есть такое значение, когда по Луне, это мы сказали, что всегда неопределенность. Так вот, выражение «меня несет толпа» всегда предполагается, поскольку мы не видим и случайно оказываемся в толпе, мы уже собой не можем руководить, мы не управляем ситуацией. У вас две карты, которые как раз о том, что вы должны контролировать как и ситуацию, так и, ну, собственно, командовать парадом. Причем так красиво манипулировать где-то так, или командовать этим парадом, что ведь вот как по карте маг, никто не догадается, что это воздействие другого человека. Вот, увы. А, тем не менее, каждый думает, что это он сам принял такое решение.
А все благодаря тому, что умеет человек правильно договориться. Ведь все зависит от того, как мы договоримся. Но по части толпы вам в противоположную сторону. Повторюсь, для вас все контролировать трижды, мои дорогие весы, в ноябре месяце важно. И не в плане контролировать и поступать именно так, как вот вы хотите. Именно то, что вам, ну, где-то очень, может быть, даже от души хочется. А нет, руководствоваться обстоятельствами, какая обстановка складывается на данный момент. И больше позиции себе не навредить или где-то быть осторожным. Сюрпризы. Ну, здесь вам пространство будет помогать, даже не сомневайтесь. Поэтому 20-й старший аркан, страшный суд. Суд вовсе не страшный. Это карта избавления от боли, избавления от страданий. Это карта возрождения. Это когда мы отпускаем прошлое. Позвольте прошлому самому где-то оттолкнуться и уйти от вас. Не пытайтесь удерживать ту ситуацию, которая, может быть, какой-то период как раз словно медленно разрушалась. Может быть, это было связано для кого-то и с отношениями. Кстати, вверху аркан справедливости, мы говорим, у кого-то могут быть слушания в суде. Тогда вот я могу предположить, что даже либо прояснится, либо завершится что-то в ноябре, или с заходом, может быть, и на декабрь. Какая-то определенность, ясность, мои дорогие, во второй половине ноября у вас точно настанет. И вам как станет легче, ведь это карта освобождения. Может быть, даже те вопросы, которые до конца не прояснятся, вот как мы говорили по аркану Луна, но они не будут давлеть над вами. Они не будут висеть, словно дамоклов меч. Вот с чем-то таким вы можете даже очень сложным разобраться. Перекладывайте на свою ситуацию. У вас много старших арканов. Тут будет именно важно пройти по фарватеру судьбы или тех обстоятельств, тех новостей, предложений, возможностей, неожиданностей, мои дорогие весы, которые могут складываться ежедневно или в любой момент как-то состояться. Давайте, это именно как сюрприз освобождения. Манипулировать не случайно, нам сказала карта, придется. Семерка мечей, называют карта вора. Пусть не в этой колоде, но каждый будет, возможно, играть где-то словно свою скрипку. Или каждый имеет свою игру. Или предполагает, заинтересованность какая-то у каждого своя. А для вас нужно сохранять свои позиции и продвигать, может быть, свои проекты или свое благополучие. И договариваться придется. Где-то мы не верим все же по семерке мечей. Будем внимательны, безусловно, это к вам относится, поскольку карта всегда предупреждает. Будь внимателен к сумочкам, к своим паролям аккаунтов, платежным системам электронным. Здесь могут быть какие-то сбои. Не случайно все же называют карта вора. Хотя это не прописано в колоде, но бытует это мнение. И значит, есть основа, раз люди говорят, да. Поэтому доверчивым быть, так это точно не вторая половина ноября. Ну и как может быть доверчивым маг? Поэтому даже и вы можете сталкиваться с такими людьми. Мы говорим, у каждого своя игра. Но вы-то ведете какую-то свою канву. И при этом очень внимательны. У нас словно лиса и молодой человек расходятся в разные стороны. И каждый словно оглядывается. Вот будьте осторожны. И аркан Луна. Давайте узнаем. Ну и чего-то не упустить. К чему все идет? Вот давайте итог подведем. Или что дальше? Должны же мы с вами узнать в конце концов. Я думаю, так. К чему все идет? Какой-то фундамент вы отстраиваете. Пожалуй, все то, что я говорила долгое время, для вас имеет какое-то основополагающее значение. Вы как базис собственной жизни можете заложить именно в ноябре. Пусть что-то продолжит развиваться или пойдет своим чередом. Но вот этот контроль,
Вот это взаимодействие в каких-то других энергиях, возможно, мои дорогие весы, для вас будет очень важно. Пусть какие-то перемены даже в вашу жизнь приходят, а что-то уходит или кто-то уходит. Не задерживайте. Даже если по отношениям у кого-то была грустная история, тогда, вы знаете, у вас словно на кону новое счастье может стоять. Но пока вы порядок в жизни не навели, новое не может войти, потому что место занято, вот буквально так. И по этой карте четверка жезлов, карта якоря, карта уверенности, как 4 столпа, нам семья изображена. Поэтому быть счастливым, быть уверенным в сегодняшнем и завтрашнем дне, если мы спросили, что дальше, к чему все идет, к вашей большей определенности, вот к какому-то, как стабилизации положения, или к некому якорю, назовите это так, или изобилию, процветанию, все же это все то, что в целом совпадает с символом благополучия, четверка жезлов. Почему я иногда называю эту карту праздник после победы, когда все наши близкие или доверенные лица, или те, кто нас любит, у вас же тоже выпадали как раз и карта, точнее значение лебедя и подковы. Вот есть какое-то окружение, которое за вас способно как и порадоваться, так и дополнить взаимодействие с вами, так и как новые, может быть, возможности с вами открывать. Или когда вы отстраиваете совершенно новое качество жизни. Перекладывайте на себя, мои дорогие весы. Ноябрь очень значимый для вас может быть период. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.